Герахмарахіма Лахмара Банатинахідна Хасата Лафілахрадхасата Вахінабана за денозом хорчала господь захисти нас від тиранів, дай нам силу та терпіння. 6.30 ранку. Жителі села Зав'ятне зібрались біля будинку кримчанина Аюба Рахімова. За словами очевидців, там стояли декілька машин та багато співробітників окупаційної ФСБ. А чому причому, конечно, не узнали? причине причині зі своє на даний момент. Поддержать, Ишалла. В Рамадан пришли поддержать брата, Ишалла. Это не первый раз и не первый день. Это все идет вот так вот в Крыму, как оно идет. И так и продолжается. Да? С чем мы, конечно, не согласны и никогда не согласимся. Потому что Крым это такое место было. Спокойное место было. Здесь никогда не было да, таких преступников или кого-то там террористов. Все идется против нашего веры, против ислама, против нашего народа. Из-за этого это удивительного ничего нету. У них ведь закончатся их победоносные это, праздники, у них считают. Вот сейчас по-новой является себе, делают, хотят себе сделать победоносными. Сейчас я говорю, террористы еще что-то. Когда я пришел, они меня не пустили. Я сказал, там женщина и двое детей, они, может быть, боятся, давайте я зайду. Вот этот благословенный месяц, Рамадан, эти люди, соблюдающие, они тоже соблюдают пост. И как будто бы специально. Іменно благословенний сьогодні. Люди ночі не спали. Люди молились вночі». За словами сусідів, Аюб Рахімов поїхав Можливо. на заробітки. Його дружина Сахиба Бурханова перебувала з двома дітьми в будинку. Близько восьми російських силовиків зайшли всередину разом з понятими, яких привезли з собою. Вилучили техніку, два телефони та комп'ютер. Открив двері, направили оружию, сказали руки вверх. Насчет отца начали спрашивать. Потом начали обыскивать дом. Обыскивали сарай, потом комнаты обыскивали в туалете. Они в конце протокол написали, зачитали, но я так толком ничего не понял. Паспорт посмотрели, сказали, что в советский надо поехать. Мать забрали, я сказал, что с ней поеду.

Позже оккупанты силовики распочали штурм будинку у Симферопольскому районе. В процессе штурма оккупанты вбили Аюба Рахимова. Здесь происходило с утра, как объяснили сотрудники полиции, скрывали вот дверь этого домовладения. Здесь находился фигурант, не знаю какого дела, по имени Аюб. Утром проводилась советском обыск, там где проживала его семья. Жена и четверо детей. Как стало известно со слов сотрудников полиции, данный гражданин, гражданин Узбекистана, был расстрелян. При задержании оказалось сопротивление. С их слов, опять же, я не знаю, я не был здесь, здесь очевидцем. Якобы у него было оружие, он отстреливался, у него была граната РГД. Анастасия Рашко, новины на Суспильному, Крым.